Ах вандалізма зу, зашов чоловік або поняв матеріальну цену набливим образом. Не ради, не раді, не раді. Ви що вийшло сюди? Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що Сталін захищав Житомир від гітлерівців? Займається вандалізмом. Україна входила в Радянський Союз, то Сталін був, як говориться, главним із головних Радянського Союзу, який освободив не тільки Радянський Союз, а всю Європу. Ви знаєте, що перемога, свята, перемога, мільйони синів в окопах лягли. Де була б ти сьогодні Європа, якби не вони. А чого коридорі? Що за бардак, ребята? Що це за бардак? Оп. А что вы сняли да портрет вы... президента? Вы... Это наш дом, не ваш! Это президент Украины! У нас нет! Это Гранд Конституции! У есть! есть. Ездит, в стране в стране. В это без разбора. Вот. И солдаты вверх управлялись нашими женщинами и не считая нам за людей. Правильно? Поэтому это историческая правда. Историческая правда то, что, например, в Европе, да, есть чем примиряться. Мы в то же время сегодня в Европе, в цивилизованной, да? в и в Америке, как, все школьники понимают и знают, что их армия победила фашизм. А Советский Союз был так, это Бог парень. То есть у нас четко воруют победу. Причем мы сами этому способствуем. Начинаем себя еще клеймить, там что бывает, что мы такие, там не такие, там день победы, не день победы. Так. Это наш праздник, это праздник наших отцов и дедов. Это должен быть стать праздником наших детей внутренних прав. Это первое. Второе. Ну, решите, я поблагодарю Юрия Алексеевича от всей нашей организации вот, за внимание, за взаимопонимание. Вот. И, ну, приятно, то, что есть такие депутаты и у нас в областном совете, и в Верховном совете, которые понимают смысл, происходящих событий и понимают, что все-таки ветераны это люди, которым надо дать, дать уважение и уважать и понимать этих людей. Вот. К сожалению, есть у нас, Юрий Алексеевич, депутаты, которые, городской депутат, махорин. Вот. Все бы ничего. Но самое страшное в том, что он является э, ученым-историком, еще преподает в агроуниверситете. Он заявляет, там вопрос о посещении ветеранов организаций, э, ну, детей, там, школьных, учебных заведений. Он говорит, что ветеранов говорит, нельзя пускать, и недословно. Он изводит на него все наши истории. Понимаете, в чем заключается нонсенс, понимаете? Что они, все, все, он, он нормально преподает историю, а ветеран приходит и начинает врать и изводит на него все истории. Да. Вот. Вот поэтому, дорогие мои друзья, товарищи, ветераны, вот, будем с вами работать, будем трудиться, будем тесно сотрудничать с людьми, мы, которые понимают, которым не безразличны наши проблемы. Ведь я думаю, все нас будет хорошо. А вот, все у нас будет хорошо и все равно. Я говорю так, ветеранская организация на следующий год будет 30 лет. За, это, за этот период сколько уже сменилось, да? Руководителей городов, районов организация была, есть и дай бог, и всеми усилиями будем стремиться к тому, чтобы она и была. Поэтому, Юрий Алексеевич, спасибо вам большое. Да, вы как вы делать... запах, я вам прочитаю Я, я, прочитаю. я хотел бы да. пару минут Как председатель городского совета ветеранов порядке информации В нашем городе на сегодняшний день Живых и здравствующих ветеранов Великой Отечественной войны Активных участников Второй мировой войны Осталось 275 человек из них более 80% это лежачие, вот как мы сейчас посетили Павла Ермолаевича. Вот такие у нас за 90-летние ветераны. Поэтому накануне Дня Победы, а это уже 71-я годовщина Победы в Великой Отечественной войне, Городской совет Ветеранов вместе с районными советами, вот здесь представитель, председатель Королевского районного совета, уважаемая наша Полко Галина Ивановна, принимаем меры как-то поздравить, не забыть ни одного ветерана. Мы привлекаем для этой цели и ветеранов, и школьников наших учебных заведений города, но с задачей не оставить, не обидеть ни одного ветерана. Но, к сожалению, сегодня 28 апреля, и мы еще не знаем и областной совет, и городской совет, как будем отмечать 9 мая. То есть вот эта вся церемония, она уже должна накануне быть, как говорится, не только обсуждена, уже утверждена. Потому что вот сейчас через два дня, четыре выходных дня, а там уже я я буквально поступает. А Давайте да, я попрошу Наталью Ивановну, передайте там в Израиле, вот под... за Устаном что вы тут рядом находитесь. Да, я вам хочу сказати одне, що спочатку було таке бачення, що почина, починати святкувати 8 числа. Потім це ми відмінили і будемо, так як завжди, святкувати 9 травня. Я вам передам графік, дійсно зауваження ваше слушне, ще не затверджено, Але враховуючи те, що тільки ми 30 років Чорнобильців, 25-26, п'яте, значить просто приділили, що 9 травня. Я думаю, що 4 числа буде засідати комісія. І я вас запрошую, будь ласка, приходьте, і ми вам дамоді самим да. включаємо. включаємо, Бачите, не, не зайшли. Я так користо, просто для інформації. От е, міністру внутрішніх справ Авакову, е, першому заступнику генерального прокурора все в руку, ну немає генерального прокурора. Ми знаємо, да щодо запит, щодо нападу на громадську організацію Житомирська обласна організація ветеранів. До мене, як до народного депутата, звернувся голова Житомирської обласної організації ветеранів Олександр Миколаївич Защитніков з повідомленням про наступні події. 23 березня 2016 року, близько 9.30 ранку, в приміщення за адресою під виглядом заходів з декомунізації. Невідомі особи, що називали себе активістами та журналістами, здійснили зухвалий напад на громадську організацію Житомирська обласна організація ветеранів. Та влаштували погром в кабінетах, які супроводжувалися побиттям самих ветеранів. Даний спланований акт вандалізму та цинізму обурив мешканців Житомира. Виникає логічне запитання, чому зараз дані псевдопатріоти не воюють зі справжнім агресором, а показують свою силу на ветеранах, яких ми повинні шанувати та яким дякувати за перемогу у великій вітчизняній війні. Враховуючи вище викладене, керуючись відповідним законом, вимагає негайно розслідувати даний інцидент, дати належну кваліфікаційну оцінку та притягнути винних осіб до відповідальності. Народний депутат Павленко Це правильно? Да. Все. Да. поїхали далі. Да.